25 все мои. Шармы за 25 мои. Игры на монстры, игры на динозаврики по 145 рублей все мои. Вот эти шармы по 45 вот такой. Девочка, веселой, Сарочка, все мое. А мои все по 17, новогодние, сколько здесь всего. Банки по 27 с моих. Мое. Посыпки по 25 все мои. Что ты там забираешь себе, а? Так, снеки по 30 мое. А игры на монстры и динозаврик по 40 мои. Так, что здесь еще есть? Велмис 300 мой. И шармы за 20 мои с привидениями. И вот это за 17 тоже мое. Да ладно, боюсь. А все вот эти шармики, большие карты Клима по 30 рублей. Мои. А что там, посыпки эти? Мои. Вот, баночки по 27, вот это да. Девочки, может вы будете детям оставлять? Ой. Доброе утро, Пусенька. Пуся, сегодня же Новый год. Пойдем под елку, пойдем смотреть подарки. Пуся, под елкой подарки. Подарки от Слаймвай, Пуся. Смотри, что же здесь. Ой, Пусь, ты прям на эту глину монстров похожа. Пуся, здесь же есть шарики, ароматизаторы, посыпки, глина, клей. И даже снег. Я ведь смогу делать воздушные клауды. Баттер и даже оригинал. Пусть я буду вселенским слаймером. Я так счастлива. Ребята, получайте вы подарки от Слаймвайм. И пусть ваши мечты исполняются. Это все мое. Ян, ты что-то потеряла? Да нет, не потеряла. Я просто посылка, сейчас еду в Адлер. Ты поехала прям? Ну да, нужно доставить вот такие вот подарочки детям. Ой, ты мой Дед Морозышка. Диан, а что такая вкусная? Да еще Нового года не наступило, уже так оливье хочется. Эй, Оливье, наешься? Потрясающе. Слушай, а как думаешь, с мандаринками так получится? Да это чудо вообще, какое это волшебство! Волшебство слаймерское. Слаймерское чудо. Слушай, а как думаешь, знаешь, вот мне кажется, что аромата Нового года не хватает, да? Нового года? Повеять должно. Хотела запаха! Вот, веет запахом елки. Елка горит. Ребята, мы вымешали вот такую вот оригинал базу и хотели бы у вас узнать, в какие цвета их окрасить. У нас здесь есть желтый, зеленый, бирюзовый, розовый и синий. Даня, а где вся продукция? Почему полочки такие пустые? Ты, Син, понимаешь, такое дело, Новый год скоро. Вот, поэтому родители приходят, дети приходят, все разбирают. Какой кошмар! Ребята, посмотрите, как здесь... Какой кошмар! Ребята, посмотрите, как мало слаймов осталось. У крестьянок вообще нету. От Мулайда осталось немножко. А у Гаваны всего лишь один набор. Да еще со скидкой стоит 460 рублей, представляете? Ребята, скорее приходите в магазин и покупайте, потому что продукции остается очень мало. Да-да.